Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании. Сегодня мы поговорим о диагностике и ремонте вентилятора на HP Omen 17TCM200. Если у вас возникли проблемы с перегревом или шумом от вентилятора, это видео для вас. Начнем с подготовки необходимых инструментов. Вам понадобится отвертка с магнитным наконечником, антистатический браслет, пылесос и, возможно, специальная смазка для вентиляторов. Первый шаг – отключите ноутбук от питания и извлеките аккумулятор. Это важный момент, чтобы избежать короткого замыкания во время работы. Далее, аккуратно открутите все видимые винты на нижней крышке устройства. Не забудьте записать, где какие винты были, чтобы избежать путаницы во время сборки. Теперь аккуратно снимите нижнюю крышку. Внутри вы увидите вентилятор, который, вероятно, требует очистки. Используйте пылесос, чтобы удалить накопившуюся пыль, особенно в области лопастей вентилятора. Если вы заметите, что вентилятор крутится с трудом, возможно, стоит смазать его. Если вы считаете это слишком сложным, помните, что мы предлагаем профессиональную диагностику без обязательств. Вы можете обратиться к нам, и мы поможем решить вашу проблему быстро и эффективно. Вернемся к вентилятору. После очистки проверьте кабель, который соединяет вентилятор с материнской платой. Убедитесь, что он надежно подключен. Если кабель поврежден, его необходимо заменить. После проверки и ремонта вентилятора соберите все обратно. Установите нижнюю крышку и закрутите все винты на свои места. Убедитесь, что все соединения надежны. Прежде чем включать ноутбук, проверьте, не остались ли лишние детали. Теперь можно подключить аккумулятор и запустить ноутбук. Проверьте, работает ли вентилятор правильно. Если все в порядке, вы успешно завершили ремонт. Если же проблема сохраняется, возможно, стоит обратиться за помощью. Мы предоставляем забор и доставку на дом, что делает процесс еще более удобным для вас. Не забудьте, что перед ремонтом мы всегда предоставляем смету, чтобы вы знали, какие расходы вас ожидают. Это поможет избежать неприятных сюрпризов. Таким образом, вы можете легко устранить проблему с вентилятором на вашем HP Omen 17TCM200 сами или воспользоваться нашими услугами, которые позволят вам избежать лишних звонков и поездок. Удачи! Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании.